Мої вітання глядачам телеканалу Бориспіль. Ви дивитеся програму «98 й округ. З вами Валентина Ластовка. 26 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України. І в нашій програмі ми спілкуємося із кандидатами у народні депутати. Сьогодні гість у студії Олег Жук, висунутий партією опозиційний блок, депутат Бориспільської міської ради. Доброго дня! Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, пане Олеже, чому ви балотуєтеся до Верховної Ради України? Прежде всего, хотелось бы пару слов о себе. Я Жук Олег Павлович, кандидат от оппозиционного блока в народные депутаты Украины по 98-му избирательному округу. Мне 39 лет, женат, имею дочь. Живу и работаю в Борисполе. Занимаю должность заместителя директора топливной компании «Креба», работающей в аэропорту Борисполь. С 2010 года являюсь депутатом Бориспольского горсовета, головой транспортной комиссии. Почему я принял решение баллотироваться в Верховный совет? После событий, происшедших в Украине за последние полгода, ко мне часто обращаются мои избиратели, в основном люди старшего возраста. Мы с вами знаем, что именно это поколение людей всегда первым ощущает на себе все тяготы экономического развала. С вопросами, а как быть дальше? Как жить дальше, если пенсии и социальные выплаты остались на прежнем уровне, а гривна обвалилась в два раза, и за ней выросли цены на продукты, коммунальные услуги? Что делать? Как быть? Людей меньше всего интересует, какой чиновник придет на место того, который уйдет. Людей не интересует, какие борды, какого цвета в Борисполе. Людей интересуют три ключевые вопроса. Первое. Когда закончится война? Мы с вами прекрасно помним президентские выборы. Мы помним, почему наш президент набрал рекордное количество голосов. Людям обещалось, что пройдет совершенно маленький промежуток времени после инаугурации, и война закончилась. Закончится. Что мы имеем на данный момент? Временное перемирие, в ходе которого до сих пор наши матери получают похоронки, в ходе которого люди мирные на Донбассе гибнут, в ходе которого разрушается инфраструктура целого промышленного региона. Если кто-то считает, что война далеко и она не касается нашего округа, человек сильно заблуждается. В первую очередь это горе людей, горе наших матерей. Также правительство не нашло ничего лучшего, не нашло лучшего выхода, чем переложить финансовые проблемы войны на плечи не только волонтеров, но и простых граждан, обкладывая их новыми и новыми налогами. Вдумайтесь в эту цифру. Активная фаза АТО стоит государственному бюджету около 300 миллионов гривен в день. Это наши с вами деньги, которые мы могли пустить бы на дороги Бориспольские, на Бориспольскую инфраструктуру, на ремонт крыш и так далее. В-третьих, наплыв переселенцев в наш регион. Да, у людей горе, людей надо как-то встретить, людей надо разместить, накормить, одеть, трудоустроить. Это тоже большая социальная нагрузка на наш регион. С самого начала войны мы были за мирное решение войны на Востоке но нас никто не слушал. Мы до сих пор уверены и считаем, и я считаю, что решение вопроса на востоке страны нет альтернативы мирному решению вопроса, нет альтернативы переговорному процессу. Да, на данный момент не с кем там говорить. Разрозненные банды, которые между собой не могут договориться. Но мы выступаем за скорейшие выборы в тех регионах местного, местных органов самоуправления, с которыми надо очень срочно решать вопрос, договариваться, пока с ними не договорилась Россия. И второе, если правительство считает, что мирные переговоры невозможны, если правительство занято сейчас выборами, а не переговорами, то такое правительство должно, на мой взгляд, уйти в отставку и дать прийти к власти тем, кто действительно может это сделать. Второе, что интересует людей, о чем они мне говорят. Почему социальные лозунги нынешнего правительства настолько диаметрально противоположны фактическому положению вещей? Как может пенсионер прожить на 949 гривен минимальной пенсии, когда доллар за последние полгода вырос в два раза, а за ним и все цены, как я говорю? это не оставляет ни малейшего шанса пенсионеру выжить. Он не может купить себе ни необходимых лекарств, не может оплатить коммунальные услуги, не может нормально питаться. Вместо заботы о людях правительство все в полном составе занимается выборами. Как кандидат народные депутаты своими задачами в этом направлении вижу первое – срочная отмена пенсионной реформы. Второе – индексация пенсий согласно с учетом нынешней инфляции. Третье. Возобновление производства. Мы видим, да, Россия агрессор, но это наш сосед. Нам соседи, как говорится, не выбирают. Нам с этим соседом еще жить и торговать. Я бы очень хотел, чтобы Украина в первую очередь торговала с Евросоюзом, с Америкой, с Канадой. Но к сожалению, на данный момент по большинству номенклатуры товаров мы не дотягиваем до их стандартов, поэтому надо договариваться с Россией. Это нужно в первую очередь нам. Это нужно для того, чтобы загрузить наших людей работой, дать нашим людям зарплату, возобновить наше производство, которое сейчас стоит на коленях. Следующее ⁇ срочное введение льгот для мелкого и среднего бизнеса. Я считаю, что мелкий и средний бизнес – это основной поезд, основной тягач нашей украинской экономики. Но, к сожалению, на данный момент он стоит на коленях. Что я имею в виду? Льготное кредитование, отсутствие бесконечных проверок и льготное налогообложение на какой-то период. Следующее. Децентрализация власти. Люди на местах должны распоряжаться деньгами, которые они заработали. И кроме выборов органов местного самоуправления, я считаю, что люди должны выбирать и судей, и влиять на назначение главного милиционера, главного фискального проверяющего, налоговика и так далее. Это поможет нам уйти от той колоссальной коррупции, которая, к сожалению, так и не исчезла никуда. Приоритетом своей работы в Верховном Совете я считаю обеспечение человека его ключевым правом, правом на труд и правом на достойную оплату этого труда. На данный момент мы видим, что два ключевые государственные предприятия, на которых работают тысячи бориспольчан, я имею в виду аэропорт Борисполь и ДП Украэрорух, на данный момент находятся на грани незаконной теневой приватизации. А рабочие этих предприятий уже предупреждены о колоссальных сокращениях. И мы скоро увидим, как тысячи бориспольчан окажутся на улице. Как кандидат народные депутаты от оппозиционного блока я обещаю, что сделаю все возможное, чтобы в новом парламенте добиться закона, запрещающего переход аэропорта Борисполь и переход ДП Украина-Руха из государственной собственности, собственность олигархов, обслуживающих нынешнее правительство. И третья задача, которую я перед собой ставлю, как кандидат в депутаты, которая очень необходима людям, без которой в принципе невозможно решение первых двух задач, это наведение элементарного порядка в государстве. Что мы сейчас видим? Правоохранительные органы в Украине отсутствуют. Вернее, они есть, но они не исполняют тех задач, которые возложены на них людьми и законом. Правительство в полном объеме занимается выборами. Главный милиционер страны занимается выборами. Тем не менее, есть у нас в стране масса вооруженных формирований, которые совершенно не подчиняются государственной власти. То есть отсутствует контроль центральной власти над вооруженными формированиями. Данная конструкция государства она ближе напоминает некоторые африканские страны, в которых есть такое правило: прав тот, у кого оружие, но никак не евро, это не европейский подход. Кстати 15 октября уже Польша усложнила получение шенгенских виз для украинцев. Вот это наша евроинтеграция. Такой уровень организации государства, конечно, не может защитить простого человека. Поэтому, войдя в Верховный Совет, мы будем добиваться первое ⁇ разоружения всех незаконных формирований вооруженных. И второе ⁇ ужесточения, наказания работников правоохранительных органов за неисполнение своих функций, возложенных на них законом. У нас на сайті створена рубрика запитаю кандидата в народні депутати. Основне питання, яке турбує на сьогодні виборців, це закон про люстрацію. Як ви ставитесь до цього поняття і чи не боїтеся в люстрації? Хороший питання. Начну ну, з кінця. Люстрації я не боюсь, тому що я ні одного дня в своїй биографии, в своей э, рабочей деятельности не проработал на государственных постах. То есть я ни одной копейки из госбюджета не получил. Вот. Что касается самого закона про иллюстрацию, то хотелось бы отметить то, что я, я считаю, что не было еще ни разу в истории Украины закона, настолько нарушающего права людей, как этот закон иллюстрации. Понимаете, те люди, которых действительно должен коснуться был бы этот закон, они давно уже убежали из Украины. Они убежали, они вывели все, что только можно вывести из Украины, и убежали и живут сейчас в России, и смотрят за нами сейчас. А закон коснется мелких, средних чиновников, большинство из которых вообще и не слышали, и не участвовали в тех коррупционных схемах, которые проводила старая команда. Поэтому эти люди имеют детей, имеют семьи. И сейчас около миллиона человек на грани потери работы. Пользуясь случаем, я хотел бы заверить людей, которые незаконно попадут под действие этого закона, в кавычках, что я, как если попаду в Верховный Совет, І наша сила, ми беремо на себе обіцятельства максимально все можливе, щоб защитить этих людей, которые безробітними законно безробітними благодаря цьому вот закону ілюстрації. Сьогодні в країні війна, і ви вже про це сказали раніше в своєму виступі, ви депутат міської ради. Як ви особисто допомогли бориспільським людям, які зараз перебувають в АТО? Я регулярно участвую в сборе денежных средств, участвую в организации посылок на фронт, на войну. Но, ну, моя жизненная позиция такая, что я об этом не кричу, я об этом не говорю на каждом эфире, я об этом не говорю, не пишу об этом в газетах. То есть я считаю, что пиариться на этой теме, ну, по меньшей мере, некрасиво. Но мы помогаем не только людям, которые, нашим, нашим ребятам, которые воюют там, мы, пом мы помогаем и людям, которых война при привела в наши края. То есть мы собираем средства, мы собираем продукты людям, переселецам, которые здесь у нас размещаются в Борисполе. Это, я считаю, ну, святой долг не только депутатов Горсовета, но и всех людей, которые имеют возможность помочь таким людям. Вы депутат міської ради, Знаєте, як треба розподіляти кошти, щоб в міському бюджеті залишалося якомога більше грошей. Ваші пункти, можливо, перші законопроекти, які б ви пропонували у Верховній Раді, стосовно саме бюджету? Я вважаю, що то, що Борисполь заробляє, це гроші достатньо для розвитку міста. достаточно для развития города в правильном, нужном направлении. Но Борисполь — это город-донор. Он львиную долю бюджета отдает в центр. Конечно, ну, как гражданин, как бориспольчанин, я против этого. Я считаю, что львиная доля бюджета должна оставаться в городе. И придя в Верховный Совет, одним из первых законопроектов, которые мы планируем подготовить, это законопроект о децентрализации власти. То есть бюджет, который заработают бориспольчане, должны и тратить бориспольчане. То есть какой-то процент, ну что там 10-20, ну максимум 30 процентов можно отдавать на центральные органы власти, на внешнюю политику, на армию, на силовые структуры. Но львиная доля бюджета должна работать на людей, на людей, которые это все заработали. Это моя принципиальная позиция, и мы будем этого добиваться. Подытоживая вышесказанное, хотелось бы обратиться к нашим избирателям. Оппозиционный блок — это абсолютно новая, молодая партия, в которой масса молодых людей, которые знают, что надо делать и как это надо делать, чтобы достойно представить интересы наших избирателей в Верховном Совете. Я как кандидат от оппозиционного блока всегда был против радикализма. Я всегда не боя... никогда не боялся и не буду бояться высказывать свою точку зрения. Я считаю, что любая революция, какие бы высокие лозунги с трибун не провозглашались, какие бы святые цели не ставились, любая революция заканчивается, к сожалению, тем, что ее плодами пользуются люди, ну, скажем так, не совсем честный. Крестьянам не достается после революции земля, а рабочим заводы. Итогом революции обычно бывает переход крупной собственности из рук одних олигархов в руки других олигархов. Почему надо голосовать? Почему я прошу голосовать за оппозиционный блок? Я убежден, что нет и не может быть сильной власти и сильного государства без сильной оппозиции. Если в стране нет оппозиции, если власти никто не мешает принимать антинародные законы, антиконституционные законы, если власть никто не контролирует, власть расслабляется и не решает проблемы простых людей. Власть занимается обслуживанием олигархов и распилом бюджета. Я обращаюсь ко всем простым людям, которые чувствуют себя незащищенными которым надоел тот хаос, который творится сейчас в стране. Не бойтесь. Не бойтесь думать по-другому. Не бойтесь говорить по-другому. История знает примеры, массу примеров, когда один человек говорил и думал не так, как тысячная толпа. И именно в итоге этот человек оказывался прав. Не бойтесь ходить в ту церковь, в которую вы ходите. Мы не дадим радикалам... Нас поссорить. Мы не дадим радикалам разрушить наши церкви. Я призываю всех людей, которым неравнодушен наш город, которые неравнодушны, неравнодушны к судьбе нашей страны, прийти в это воскресенье на выборы и проголосовать за меня и за оппозиционный блок. Только вместе мы силы. Дякую, пане Олеже, що знайшли час поспілкуватися із Бориспільцями. У студії працювала Валентина Ластовка. Зустрінемося на телеканалі «Вашого міста».